Настав час студійної частини програми «Молодіжний портал», а значить, маємо чудову нагоду набути цікавих знайомств. У гості нашого ефіру представники Харківського національного технічного університету сільського господарства імені Петра Василенка, учасники конкурсу молодіжної самодіяльності Студентська весна, серед них володар гран прі конкурсу. Вітаю вас у нашій студії. Діму за все хочеться звернутися до вас. Як вам вдалося отримати головну нагороду конкурсу? Як вдалося, Це результат довгої кропотливої роботи Пел я композицию из рок-оперы «Иисус Христос Суперстар». Это алия Иисуса Христа. Мы долго готовились, давно хотел спеть эту песню вообще. Значит, а сика, почему вы выбрали саму эту композицию? Она как-то раскрывала потенциал весь, и голосовой, вообще, и вообще эмоциональный. То есть нужно было что-то взять песню какую-то которую ты можешь прочувствовать, понять как-то. И вот, ну, как раз эта песня была той самой. Мы долго думали, да, Дима, он пришел ко мне и говорит, Анжелика Леонидовна, какое произведение выберем? Вот я вот то хочу, то. Они больше делают упор на современную эстраду, где-то попсовые вещи. Я говорю, Дим, у нас есть хорошее произведение. Мы его делали. Он говорит, а как это будет звучать? Вот все-таки Ария Иисуса Христа. Как это будет звучать, скажем, вот на сцене студенческой молодежи? Поймут, поймут, поймут или нет? Да, я говорю, Дима, я мне кажется, это почувствовать надо. Потому что это произведение, которое показывает тебя всего. Чувственный, есть такое понятие, и он всегда очень относится к песням, вот, чувствам, понимаете? Вот не просто песню спел, вот иногда бывает, люди хорошо владеют своим голосом, но поют просто. А Дима наш, он всегда живет произведением. Дима, но ну вы все ж таки відчували, что это будет перемога? Ну как, я просто... Ну, не гнался особо за победы, там я просто пришел, мне нравится петь, я сделал то, что мне нравится, Попро... ну постарался передать все чувства, все эмоции, ну то, как я эту песню вообще ощущаю. Ну людям понравилось, жюри оценила я доволен, я рад, ну, почему нет? Ну просто ты делаешь что-то, и тебе за это что-то дают, это круто. Так, дякую. Анжеліка Леонідівна студентська весна, конкурс студентської самодіяльності. Наскільки він вважається авторитетним для вашого вищого навчального закладу? Ну я вважаю, що для нашого університету це престижно, приймати участие в подобного рода конкурсі, поскольку этот конкурс представляє можливості. творческие возможности всех вузов Харькова. И есть возможность сравнить себя с другими студентами, с уровнем руководства других вузов, я имею в виду творческого руководства, какие-то, может быть, направления почерпнуть, проявить себя все-таки это всегда престижно. Не замыкаться в рамках, например, мы представители сельскохозяйственного вуза, но хочется всегда говорят, как-то, знаете, сельское хозяйство немножко смотрит так, не очень, а вот мы вот заняли второе место, и нам очень приятно. Так, я вас витаю. С этим это действительно перемога. Спасибо. Маргарита Александровна, насколько творче вы подошли до подготовки до такого конкурса? Ну, мы принимаем в этом конкурсе не первый раз участие. И каждый год мы стараемся показать новые какие-то номера, новые направления. Вот в этом году у нас как бы был больше, скажем, мы больше уделили внимание эстрадному жанру. Это была и современная хореография, и эстрадный вокал. То есть э, все коллективы выступали именно выступали для молодежи, для них, потому что мы были как бы в теме. Кто то мы, кто да, сам да, на ориен, да, ориентировались, конечно, на молодежь и, на, и в первую очередь на зрителя, потому что всегда вот э, зритель, если идет отдача зрительская из зала, то и на сцене ты понимаешь, что нужно выложиться на все сто. Саша, а насколько для вас это был интересный опыт, брать участие в таком шоу-концерте? Ну, я бы сказал, очень такой интересный был, как хотелось. Ну, Во-первых, сравнить себя с другими э, вузами, вот посмотреть, есть ли что-то похожее, чем оно отличается, вот и не знаю, также там опыт большой. Да, опыт это безусловно, опыт всегда с каждым концертом уже идет опыт, там не знаю, там по доли процента так. Я бы сказал. Вообще, это вот я считаю, круто, когда ты можешь себя реализовать, и, допустим, наш университет, да, он дает возможность себя реализовать. То есть люди приходят, им все двери открыты, есть все, то есть и аппаратура тебе, и помещение. Только бери вот твое желание, желание да, да, твое рвение просто. И ты реализовываешься в, в различных направлениях, и как танцор, и как вокалист. Просто если ты хочешь, то тебе дает вот, кафедра культуры у нас в университете есть, которая просто открывает тебе двери, только бери и да, занимайся. Такового кастинг, да. кастинга у нас нету, вот, нет, когда ты... приходишь, там, и это смотрят на тебя, вот если главное желание, есть желание, все, пожалуйста. Все, кто у нас участвует в самодеятельности, видно, вот, что люди хотят этим заниматься, и им это нравится, они это, получают кайф от этого, они радуются просто. Этим. Ну и мы это все выдаем на сцене и как следствие получаем Награду. Награду какую-то, это отдачу от зрителя, вообще эмоции какие-то. Так, Діма дійсно заговорив на цікаву тему, на правильну. Як університет підтримує творчу молодь? Більша підтримка. І взагалі у нас університет, він, мабуть, розполагає. Знаєте, вот земля, Это все-таки, наверное, какая-то душа. И вот, может быть, кафедра культуры это, конечно, какой-то островок такой, немного эстетический, да? Но он вносит большой момент вот в целом функционирования нашего университета. Дима, а ты конкуренцию серьезно? Ну, я скажу, были и хорошие выступления были и не слабые. очень и слабые. Но просто они представили очень много номеров и это уже, ну, меня лично, как я смотрел, меня это утомило, допустим, смотреть постоянно на постоянно выходящих. Если мы представили 6 номеров, но ну, это были номера, над которыми мы работали, Самые которые, лучшие, которые, да, мы не старались брать количеством, мы просто взяли, как говорится, качеством. Но и в то же время это было не качество в плане там, вот нужно сделать это вот так вот четко. Нет, у нас это было все ну, от души. Это все было ориентировано на творчество. Маргарита Александровна, насколько важна была была перемога для вашего высшего начального заклада? Вы заняли второе место на конкурсе да, да. Весны. По рейтингу, да, мы заняли второе место среди 30 вузов. Среди 30 вузов. Вы знаете, это всегда победа – это всегда приятно. Мы немножко избалованы вот всеукраинским конкурсом. Мы всегда едем настроенными на победу, и мы знаем, что мы все равно мы первое, пускай не гран-при, но первое место мы возьмем. Хотя у нас и два гран-при есть. А все-таки Украина это даже не 30 вузов. Это огромное количество. Это все сельхозвузы Украины. Представляете, сколько там коллективов. И мы всегда настроены на победу. И вот в этом году вот почему-то было чувство, что гран-при будет у Димы. Вот это честно вам говорю. Потому что он когда вышел петь, ну, когда он поет, идут мурашки по коже. Потому что действительно он настолько чувственно, когда он Допел свою песню. Он уходит, он не видит ничего на сцене. Это правда. То есть он, он уходит в образе. Его, как-то сказали на одном конкурсе, он тоже исполнял эту арию, что так нельзя. Так вы, нельзя слишком да. вы слишком живаетесь вы слишком. Это очень, ну это это тяжело. Ну Дима отдается полностью этому делу, своему любимому. Просто, Поэтому а по, по другому? победа, да, победа была э, как бы ожидаема. Потому что действительно были очень сильные представлены номера. И театр танца Аэра отличная композиция, посвященная памяти, памяти Джексона. Джексона. Затем у нас был солист, мальчик, кстати, тоже выпускник, как и Дима нашего да. колледжа. Колледж, Багрич, да. Саша. Багрич, Багрич Саша. Александр. Он станцевал великолепную композицию и прекрасно сделали оформление на галоконцерте, когда он пел, вернее, он танцевал под песню Гурченко, пожалуйста, не, уходь, не умирай. И когда шел видеоряд тех артистов, которые ушли, это было настолько трогательно. И он да, был здесь... в образе ангела, танцевал. Это было настолько замечательно, что зрители, молодые зрители в зале, они поняли, за что мальчику дали первое место. И вот что хочется еще отметить. Вот вы знаете, мы когда были на обсуждении уже после галоконцерта с руководителями других вузов, никто, ни один человек не сказал – там, это куплено, это там еще там что-то Или кто-то Они... был, например, да, не, согласен не согласен с нашей победой да. Вот, вот это, это было действительно это тоже было приятно да, это, было это, это было честно, угу. понимаете? Так, я вам дякую. На жаль, наш ефірний час вже закінчується. Я вдячна, що ви завітали до нас у студію. Будемо слідкувати за вами. І гадаю, що ви також будете ділитися з нами цікавою інформацією, що відбувається у вашому студентському містечку. Я нагадую, ми спілкувалися з учасниками конкурсу молодіжної самодіяльності Студентська весна представниками Харківського національного технічного університету, сільського господарства імені Петра Василенка. Порада глядачам проводьте своє дозвілля весело та цікаво. Саме тоді ваше життя стане яскравим. Програма Молодіжний портал триває. Залишайтеся з нами. Рубрика Молодіжний арт презентує творчість талановитих молодих людей нашого міста. Сьогодні представляємо вам цікаву відеороботу. Дивіться та не перемикайте! У твоїх віршах мої планети Ти власне не тут, але я точно знаю, де ти, ти там, де нас немає, ти тихо грає джаз п'єш свою каву з коняком, ніжнолічиш плас плазбан, дві зорі на горі в небі, не біжи, не спіши, не лети не треба. А, почуй мої слова, ти не права ната. Ната, на те, на важко тебе, не покохати, ти як сон. Ти як бог тебе забагато, мати я залишу в собі місце під твої яскраві очі з тобою, Моя різна, я писати дуже хочу. наші пісні і вуста твої. У твоїх віршах моїх планети Ти, власне, не тут, але я точно знаю, де ти Ти там, де фуги грають, ридвоння для нас, наша друга до це йде у перший клас, кили мами перістками вистилятиму тобі дорогу знаєш, моя різна. Ти прийшла мені від Бога, а чуй мої слова. На та на те важко тебе не покохати ти як сам, ти як бог тебе забагато мати. Я залишив собі місце під твої яскраві очі з тобою. Моя різна, я писати дуже хочу Знаю. наші пісні і вуста твої. Настав час прощатися, вмикайтеся у молодіжну телетусовку на каналі ОТБ. Дивіться програму Молодіжний портал щосереди середи о 16.30. станьте активним учасником життя молоді Харкова та області. Ви знаєте, з нами завжди цікаво, Па-па!